Всем привет! Сегодня я расскажу вам, что изменилось в работе с программой. Тут произошел ряд принципиальных изменений, к которым вам придется привыкнуть. Первое и самое важное, это то, что у нас больше нет переключения режимов, редактирования и создания объектов. Теперь все редактирование и создание можно делать одновременно. Вторым важным отличием от прошлой версии является наличие большого количества инструментов. В определенном смысле они заменили режимы. Так, если раньше вы создавали и редактировали элементы и объекты в разных режимах, то теперь это надо делать с помощью разных инструментов. Для быстрого переключения между инструментами используйте горячие клавиши. Чтобы посмотреть горячую клавишу, наведите курсор мыши на иконку инструмента, дождитесь всплывающей подсказки, и справа вы увидите значение горячей клавиши. Помните, что все горячие клавиши обозначены английскими буквами. Сегодня я расскажу вам только про системные базовые вещи при работе с программой. До работы с инструментами, редактированием, раскладками мы дойдем чуть позже. Первое, что у нас изменилось, это перемещение по рабочей области. Теперь для перемещения вам надо один из вариантов, это зажать пробел и с помощью зажатия левой клавиши мыши, не отпуская пробел, перемещаться по рабочей области. Также можно выбрать инструмент перемещения или зажать колесико мыши и перемещаться по рабочей области. Вторым изменением – это протяжка. Для выделения протяжкой теперь мы просто зажимаем левую клавишу мыши, выделяем сектором нужный нам объект, отпускаем кнопку и получаем выделенный объект. Для того, чтобы скопировать объект, нажимаем Ctrl-C, Ctrl V. У нас появляется объект, мы его копируем, ставим рядом. Давайте посмотрим, как у нас работают удаление и приближение. Для того, чтобы приблизить или удалить, мы должны использовать либо клавиши, либо инструмент приближения. Он позволяет приблизить сектором для отдаления зажимаем Alt, нажимаем на левую клавишу мыши. Либо прокрутка колесика. Также у нас есть кнопка «Разместить в экран». Она позволяет разместить все элементы файла в одном экране, который мы видим на своем компьютере. Чтобы выделить все, нажимаем Ctrl-A. Чтобы отменить действие, можем использовать либо клавиши назад вперед либо ctrl z также если мы зайдем в список редактирования то мы увидим там все те же самые команды для того чтобы удалить объект нам необходимо его выделить и нажать клавишу delete еще у нас есть интересная функция которая вам поможет работать когда у вас открыто много элементов чтобы они вам не мешали, вы можете нажать Tab, и у вас на экране останутся только рабочие элементы. Все элементы интерфейса у вас исчезнут. Для того, чтобы вернуть, нажмите Tab еще раз. Главное, что нужно запомнить в работе с программой, это то, что мы работаем только с выделенными элементами. Если мы не выделили элемент, то мы не сможем не отредактировать его, не узнать какую-либо информацию о нем. Еще одним важным Пунктом является то, что мы используем инструменты для создания и редактирования объектов. А горячую панель и программные окна они у нас справа находятся, мы используем для настройки элементов. Вам надо в этом разобраться, запомнить и научиться этим пользоваться. На сегодня все. Большое спасибо, до встречи в новых видео.